Мама Оля, Ольга Андріївна, теща, бабушка, сусідка, родичка, подруга, сестра, колега та просто гарна людина. Далі ви побачите привітання з Днем народження від близьких вам людей. Тож сідайте зручніше і відео почнеться через три, два, один. Ольга. Поздравляю вас з днем рождения. Ну, це я, Цигаріок. Це ну той ну, який солодко вовсе не їсть. Ну, ну и ну то, и какие девочки, особенно, себе не можно не ты. Поздравляю вас с днем рождения, я знаю, что вы самая лучшая бабушка, самая лучшая мама. Мне посчастливилось жить внутри вашей семьи, я видел это своими глазами. Поэтому желаю вам еще больше, Диана, внимания, не детей, надо знать, когда остановиться, еще большего количества положительных переживаний, эмоций, событий, чтобы они вас окружали и вы были счастливы. Ольга Андрія, щирі вітання з Днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, натхнення, радісних і теплих днів, взаємопорозуміння в родині. Побільше відпочивайте, не забувайте, що ви все у себе одна. Також бажаємо, щоб ваші діти, онуки підтримували вас, щоб давали відпочити і не тільки вдома, а ще й подорожувати. Тому бережіть себе. Бажаем вам ще раз здоровья, добра, миру, перемог сквозь и у всем. Мама Оля, с днем рождения! Тетя Олечка, привет! Присоединяюсь ко всем поздравлениям и пожеланиям, которые сегодня звучат в вашу честь. Передаю огромный привет от моих мальчишек. И желаю вам сегодня клево потусить в кругу всей вашей большой прекрасной семьи. С днем рождения! Олечка! Я очень тебя люблю. Поздравляю тебя с 17-летием. Желаю тебе здоровья, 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 благополучия твоей семье, чтобы тебя детки любили, внуки любили и долгих-долгих лет твоей жизни. Happy birthday to you! <laughs> Олечка, одним словом, любимая пенечка. крутющая наимоверная жінка. Не ни одной детены на залюбленные с обожаю Бажаю здоровья, бажаю гармонии, тепла. Сімейного затишку. Ці всі привітання сьогодні летять до тебе з твоєї рідної України. Вона тебе любить, пам'ятає і чекає. Сподіваюсь, що ми обов'язково ще побачимось на твоїй рідній любимій землі. Люблю до нестями, Му. наша дорога любима тетя Оля, вам огромний привіт із острова Великобританія. Це Адріан. Днем рождения. Мы вас э, помним, любим. Вы для меня про теплоту, про комфорт, про заботу, про поддержку, э, которую я получала от вас, вашей семье, вашей дочери, вашим внукам, вашему зятю, всем людям, я уверена, которые рядом с вами очень с этим также повезло. Люблю вас, обнимаю и с днем рождения. С Днем рождения. Привет с Украины, Олечка, дорога, любима. І незабутня, як незабутні наші роки життя на одній площаці, двері в двері. Сьогодні в тебе ювілей, і я хочу, щоб до цієї цифри додавалися ще десятки років життя Твого при здоров'ї, щасті, благополуччі і достатку. Ти багата жінка, в тебе двоє доньок, п'ять внуків та двоє правнуків, а ще зять, всьому голова, надія і опора. Тож, хай доля буде благословенна до тебе і твоєї родини. Дякую тобі за вірність і дружбу. І надіюсь, що ми зустрінемося після проклятущої війни. Привіт, Лос-Анджелес! Вас вітає Віден, Австрія. Олечка, я дуже тебе кохаю і дуже хочу бути з тобою на твій юбілі 70 років. Ти така маленька дівчинка, як 7 років. Я завжди пам'ятаю наші зустрічі в Києві, як ми їли черешні булочки, як ми смакували цього життя. І завжди дуже дуже рада тебе бачити і слухати. Щиро вітаю тебе з твоїм днем народження, дуже тебе люблю, твоя коліжанка, Маринка. Оленька, дорогая, огромный сердечный привет тебе с Украины. Конечно, в этот день хочется быть с тобой рядом и разделить твою радость, но я все равно рада такой возможности поздравить тебя от своего имени, от имени своей семьи с твоим таким теплым и радостным днем. Хочу пожелать тебе простых, незыблемых вещей. Это здоровье и огромного человеческого счастья. Пусть твои близкие и родные будут с тобой рядом а дом твой будет всегда уютным и тихим. Не перестаю восхищаться твоим умением любить свою семью и умением дружить. И хочу, чтобы ты всегда взамен получала и чувствовала, что ты также нужна и также любима. Еще раз поздравляю тебя, твоих всех родных, твоих всех близких с этим днем. Пусть он будет теплым, памятным, богатым на улыбки, богатый на сюрпризы. Ну а мы, конечно, в Украине выпьем за тебя бокал шампанского и тоже порадуемся Кругу своих близких людей. Молочка, привет! Мы с Лешей хотим тебя поздравить с днем рождения. Желаем тебе чтобы ты чаще улыбалась, чтобы каждый день тебя радовал, чтобы таких праздников, как сегодня, у тебя было очень еще много. Ну, чтобы ты себя любила, берегла, побольше отдыхала. Ну и самое главное, была здорова. Но ну, это Леши пару слов. Ну еще здоровья побольше и найти еще мужчинку. Бойфренда. Да. Все, мамульчика, мы тебя целуем. Давай, люблю, целую. С праздничком. Привіт, Олічка, Вітаю тебе із Німеччини. Ось, бачиш за мною такий собор, який так називається моє місто Майнц. Тепер я тут живу. Не скидала нас життя, Олечка. Я шлю тобі вітання з цього прекрасного німецького міста. Якась колона у нас. Символічно. Бажаю тобі щастя, бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі гроші. Я рада, что ты своей семьей находишься. Я тебя тоже люблю, завжди ценувала и ценую, помню. Таю. Ну, и вот мои витания. Дорогая Олечка, привет, шалом. Я тебя поздравляю с днем рождения. Я тебе желаю здоровья, счастья, всего самого лучшего в жизни. Вспоминаю те дни, когда мы работали вместе, когда я была, какая то была веселая и жизнерадостная. Особенно в тот момент, когда в цеху появлялся Аркадик. Ты всегда говорила, что он самый лучший, и что ты его очень любишь. И ты молодец, у тебя теперь прекрасная дочка, и внуки. Я очень рада за тебя, что ты в Америке, и что ты беспокоилась за меня, чтобы я тоже приехала сюда. Когда я была в Израиле, ты мне говорила, мы с тобой говорили по телефону, и ты мне говорила, Лариса, можно приехать как беженец, Но это было не для меня, потому что я понимала, что сын получит гражданство, и он меня вызовет, как воссоединение семьи. Я за то время, что он здесь, он здесь уже 12 лет, с 2012 года. В 2012 году в июне он приехал. И на протяжении всего этого времени каждый год или даже два раза в год иногда я к, к, к нему ездила в гости. И было очень тяжело расставаться. Когда я приезжала, меня встречали. А когда я уезжала, было очень тяжело, потому что я приезжала в из Израиль, и меня там никто не ждал. Моя семья здесь, в Америке. Мои родственники, моя ближайшая сестричка живет в Балтиморе. Одна, другая живет, уехала из Балтимора во Флориду. Раньше, когда я приезжала в гости, мы с ними очень часто виделись. Я приезжала к ним всегда. Я приезжала на три недели в гости к сыну, и он мне делал всегда подарок, брал мне билет или в Балтимор, или в Сан-Диего к подружке. А сейчас я уже здесь четыре месяца, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, вот январь уже пять, наверное. И я еще никуда не ездила, мне не хочется. Я сейчас живу в таких условиях шикарных. Я живу одна в квартире, вот в той квартире, в которой я живу, в том доме, в котором живет мой сын. Он вызвал еще и свою тещу. Вот, теща им очень помогает, она любит животных у них. Собака, две кошки, она за ними ухаживает, собакой гуляет. И она водит машину, я не вожу. Она им больше помогает, чем я. Но ко мне они приходят, я к ним приезжаю на выходной иногда, в будний день. И внуки ко мне хорошо, и я к ним очень тоже. Только нужно учить английский. Олечка, с днем рождения, то я тебе наговорила тут кучу всякого разного. Прежде всего тебе мазальтов, будь здорова, счастлива со своими детьми благополучно. И до встречи в штате Мэйн, Портленд. Я думаю, что когда-нибудь ты ко мне приедешь, и мы увидимся. И вспомним, как мы работали раньше вместе, как было непросто. И зимой выезжали на реализацию в холод с обувью, как одевали на себя 300 одежды, и как летом стоя на подоле, продавали обувь. Но все проходит сейчас, совсем другая жизнь. Сейчас совсем другая жизнь. Ты, наверное, вспоминаешь прошлое с улыбкой. Но у нас очень был хороший начальник Даниил Миронович. И ты его очень уважала и любила. И, и э, в память о нем назвала своих внуков на, и дочку, на имена в которых присутствует буква «Д». Дай Бог тебе здоровья, Олечка. Ты очень хороший, веселый душевный человек. Люблю тебя. Счастливо. До встречи. Дорогая подруга Оля, Вітаю тебе з чудовим півілеєм. Бажаю тобі, щоб кожен твій день був наповнений позитивними емоціями, теплом і радістю. Нехай з тобою будуть поряд завжди чесні, добрі друзі. А я, незважаючи на велику відстань, готова підтримувати тебе і розділяти з тобою кожну твою радісну мить. До зустрічі! Надіюсь, що зустрінемося, медик Збройних сил України, сержант ЗСУ, твоя подруга Алла. До зустрічі! Вітання вам з України, дорога моя рідня, Олічка, дорога моя сестричко, вітаю тебе з днем народження, з юбілеєм тебе. Бажаю тобі всього самого найкращого, тобі і твоїй родині. Хай Божий мир. И любовь, и благость, и захист будут завжди с тобою. Люблю тебя, целую. В этот прекрасный день я поздравляю эти Олю с юбилеем. Хочу пожелать крепкого здоровья, и чтобы каждый день был наполнен радостью и счастьем с днем рождения привет, дорогая моя Олечка. Хочу поздравить тебя с днем рождения. Пожелать тебе всего-всего самого наилучшего, потому как ты этого заслужила. А что тебе хочу сказать? Тоже наилучшего, еще здоровья, еще успеха во всем. Ты еще у нас молодая, быстро бегаешь и много работаешь. Может, у тебя уже много внуков, так что сиди в дома и смотри за детками, воспитывай, как двух мальчишек этих взрослых воспитала, как Настеньку воспитала. Ну, что я хочу, чтобы у тебя... Вообще-то у тебя, я так думаю, что сложилось все, как ты хотела. Ты хотела за границу, ты туда уехала. Я так думаю, что ты меня понимаешь. Я хочу тебе пожелать всего-всего. Вот то, что ты как бы еще не дополучила. Этой любви, этой заботы. Заботы от детей, от внуков. Ну вот то что, то, что бы ты еще желала, то, что как бы уже прошло, оно, оно пришло и уже прошло. А я хочу, чтобы было что-то новое у тебя, заботы какие-то, любовь какая-то э, новая, по-другому, все, чтобы у тебя было. И так хочу, чтобы у тебя все, все сложилось. Хочу еще очень встретиться, поболтать, может, все, может еще что все впереди, и все у нас получится. Так что здоровья, наилучших воспоминаний, желаний желаний. Я думаю, ты нас вспоминаешь там, да? Скажи. Всего <свят> тебе наилучшего. Пока.